Тихо. Холодильник с окна. Внук пришел в гости. Вот сидит на холодильнике. А вот внук. А вот внук. А здесь кот. Ну что, котейка? Ой. Не дают спокойно, говорит, посидеть, да? Да ладно, ложись, отдыхай. Ложись, отдыхай. Ложись, Тосик, ложись. Красавчик наш. Да? Я тут хозяин. Я тут хозяин. Ложись. Вот так. Я здесь хозяин, я здесь отдыхаю.